Слушайте внимательно, такое вам никто не расскажет, потому что зачем магазинам, чтобы вы покупали дешевые сиропы от кашля, а не пользовались ихними дорогими подкормками для рассады. Этот сироп идеально заменит самые дорогие подкормки, которые продаются в ваших магазинах. Он стоит гораздо дешевле, а результат и эффект просто поражает. Жалею, конечно, что раньше не знал об этом сиропе, но ничего страшного, как говорится, лучше позже, чем никогда. Теперь я всегда им пользуюсь и вот решил поделиться с вами. Рассказываю, для чего он нужен и как он поможет вашей рассаде огурцов, томатов, перцев, баклажанов. Подходит ко всей рассаде, которую вы собираетесь высаживать в новом году. И применять эликсир проще простого. Достаточно одной чайной ложки на 1 литр воды, отстоявшейся теплой комнатной температуры. У меня рассады немного, поэтому я буду использовать пол чайной ложки этого эликсира на пол-литра воды. Итак, смотрите, взял я пол-литра воды, выливаем в банку. Нам в этой посудине будет неудобно, а с банки я уже привык как-то проще подкармливать нашу рассаду. Итак, смотрим. Налили воды, теперь берем вот этот вот эликсир. Вот такая у меня баночка, здесь уже видите, сколько я использовал. И как я уже сказал, на пол-литра воды нам понадобится пол чайной ложки. Вот примерно столько, можно даже чуть меньше, но главное не больше. Выливаем в нашу воду эликсир, аккуратненько, не спеша. Теперь все это дело мы размешиваем. Ну а теперь рассказываю, для чего он нужен. Основой эликсира стал экстракт, природный биостимулятор, ускоряющий деление клеток и укрепляющий корневую систему. Исследования подтвердили, что оно пробуждает растения, стимулируя их рост даже в стрессовых условиях. Ну и главный сюрприз – это анисовое масло в составе. Его аромат действует как щит против тли. Получается, один раствор заменяет и подкормку, и активатор. Средство подходит как для рассады, так и для взрослых культур. Растение быстрее адаптируется после пересадки, реже болеет и активнее наращивает зеленую массу. Подходит как для корневой подкормки, так и обработки по листу. Уверен, многие из вас об этом сиропе слышали, и называется он корни солодки. Был рад поделиться полезной информацией.